Сегодня расскажем историю, поражающую своей дикостью. К нам попал ноутбук после другого сервиса. Он перегревался. Его обслужили, взяли за это кругленькую сумму и отдали клиенту. Разбираем Mac и пребываем в полном шоке. Он настолько грязный, что в это даже сложно поверить. Пыль из него буквально сыпется. Внутри как будто похоронили целого кота. Пылесосить такие ноутбуки, конечно, отдельное удовольствие. Добрались до термопасты. Конечно же, она сухая. Меняем ее и переходим к сборке ноутбука. Неужели это стало нормой – брать деньги с клиента и даже не вскрывать ноутбук? К слову, это один из крупнейших сервисов по технике Apple в нашем городе. Если и вас разводили в сервисах, расскажите свою историю в комментариях.